Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshthipati Bande Guru Padat Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Ananda Sahoditam Sri Nanda Nandanam Bande Radhika Charana Dayam Gopi Jano Samayuktam Binda Vanam Manoharam Vancha Kalpataru Vasakipasindu Bhavacha Patitanam Pavane Bhavishnavibhyo Namo Namaha Mukham Karoti Vachalam Pangung Langhaitagirim Yatki Patam Hangvandi Paramananda Madhavam Vrindavai Tulsidev Vai Piyavai Kesava Sacha Sna Bhakti Padi Devi Sattvatvai Namo Namaha Narayana Namaskritta Narum Chaiva Narottamam Deving Saraswatiṃ Vyāsaṃ Tato Jayo Mudīra Saṅkīrtane Kṛṣṇa Kathopadeśe Gauriya Patrasya Prakāsane Ca Sadānurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodākṣa Jagodvarana Deyam Sada Paribhavagnam Avishtadoham Tethas padam siva virinchinutam saranyam Vitatiham ponotopal bhavadiputam Bande mahapurusate charana ravindam Yat pada pallavana khojanda muni chataya Visphurjita kimapigodam gopavadusva darshi Purunanuragara sasagara saramurti Saradhika mai kada kipam karas. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare, Hare. Ajanulambita bhujau kanuka bodato, Sankirtanai kapitaro kamala yatakshu, Visham baru dija baru jugadharma palo, Pande jagat priya karu karuna bhataru Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Bandito Dibharupam Bhuktin Jamuktin Chadada Sinitam Bhavan Rupe Nasada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tobam Bhagam Narayano Priyamananga Madhapaharam Varanasi Purapati Bhajavi Sanatham Vagisha Jusho Vadane Lakshmir Jasacha Bhakshasi Yasyaste Hidaya Sambhit Vam Nishinga Maham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare
Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Prayeno Deva Munayo Savimukti Kama Maunam Charanti Bijanina Parthanista Naitano Bihayo Kipanana Bimumukshayeko Nanyam Tadasa Saranam Brahmato Nupase Prayeno Deva Munayo Savimukti Kama Maunam Charanti Bijanina Parthanista Naitano Bihayo Kipanana Bimumukshayeko Nanyam Tadasa Saranam Brahmato Nupase Gaudiya Goshtivati Годи Гоштипати Шишила Бхакти Сиданту Сарасвати Госвами Такур Праупада Парамамса Джагадгуру спросили однажды: ты видел Бхагавана? Ты постоянно говоришь о Бхагаване, а ты его видел? Кто-то спросил с вызовом, и Праупада ответил: видел ли я Бхагавана или нет? Почему тебя это интересует? Ты хочешь увидеть Бхагавана или нет? Увидел ли я видел ли я Бхагавана или не видел? Если я тебе скажу, что я увидел, ты мне не поверишь. Ты хочешь увидеть Бхагавана или нет? Если ты хочешь, я тебе покажу его. Годи Гоштипати Шишила Бхакти Сиданта Сарасвати Госвами Такур Праупад Парамамса Джагадгуру сказал: вы не ждите следующей жизни. В этой жизни вы сможете получить лотосные стопы Бхагавана при условии, что у вас есть стопроцентная вера в Бхагавана. У вас стопроцентная вера в Гуру Вайшнава, в Бхагавана. В этой жизни вы достигнете успеха. Вам не нужно ждать следующих жизней. Милостивые саду, они всегда ищут абсолютного блага обусловленных душ, а эгоисты, они думают о самих себе. Они постоянно думают о самих себе. Прохлад Махарадж говорит: как правило, мы видим, что те, кто хотят совершать баджан, они удаляются в какое-то уединенное место и совершают баджан для того, чтобы получить собственное благо. И они даже не знают, а совершают ли они на самом деле баджан, совершают ли они баджан Бхагавану или совершают ли они баджан Майе, они не знают. Возможно ли совершать баджан таким образом? Что значит баджан? Баджан означает полностью умилостивить Бхагавана, удовлетворить Бхагавана. Баджа, этот корень означает служение. Если вы не совершаете никакого служения, вы думаете, что вы сидда махатма, что вы воспеваете харинаму, и что таким образом вы совершаете баджан. Прохлад Махарадж сказал: как правило, мы видим, что люди, они, у них личные интересы, они, эгоисты, удаляются в уединенное место и совершают баджан для собственного блага. Но я не настолько эгоист. Я хочу блага всем обусловленным душам. Эти демоны, мальчики, эти маленькие мальчики-демоны, они в Майе. Бхагаван, тебе придется пролить свою милость на них. Тебе придется их спасти. Как правило, люди, они заинтересованы в своих личных, в своем личном благе, у них свои личные интересы. Но Прабхупада объясняет, что уединенный баджан, он невозможен на этом уровне. Что нам показал Чайтанья Махапрабху? То, что он нам показал, это самый легкий путь, но никто не хочет ему следовать. То, что Чайтанья Махапрабху нам показал, это самое простое. Не существует ничего более простого. Прабхупада пишет в Вайшнавке, кто такой, кто Вайшнав.
в одном из стихов он пишет, что уединенный баджан, он невозможен. Вы совершаете уединенный баджан, чтобы доказать, что вы великие преданные. Вы хотите доказать, что вы великие преданные, но Прабхупада объясняет, это майя. Куда вы можете убежать? Где вы можете скрыться? Вы можете уйти в лес? Чтобы совершать уединенный баджан, вы удаляетесь в лес. Ну или куда-то уходите. Но вы забываете, что вы с собой берете свой ум. Вы берете с собой свой ум, и который обусловлен. Внешне вы можете удалиться, и у вас как бы не будет проблем. Но вы сами себе создадите проблемы. Ваш ум создаст проблемы. Ваш ум — это предатель номер один. Не доверяйте своему уму. Не доверяйте своему уму. Ваш ум — это предатель. Самый страшный предатель. В любой момент он может вас обмануть, предать и разрушить мечту вашего баджана. В любой момент. Это не шутки. Прабхупада много раз сказал, обусловленные души, они все представители Кала Кришнадаса. Все мы являемся представителями Кала Кришнадаса. Обусловленные души, они оставляют за собой право пасть в любой момент. Будьте внимательны. Попытайтесь получить крипу гуру вайшнав. Без этого нет спасения. Вы можете совершать уединенный баджан, но вы с собой возьмете свой ум. Но ум, он обусловлен. И обусловленный ум означает, что внешне вы отнесли свое тело в удаленное место, но вся материя, она находится в уме. И в уме вы совершаете общение с переходящими вещами. В уме вы совершаете асатсангу. И зачем такой баджан нужен? Подумайте, зачем все это? Внешне вы уносите свое тело в удаленное место, в уединенное место, но ум, он исполнен материей, грязной материей. Как удалить эту материю? Это первостепенный баджан, то есть изначальный баджан. Начать нужно с этого. Сначала нужно удалить всю грязную материю и заменить ее на мысли о гуру вайшнавах и Бхагаване. И потом, впоследствии, встанет вопрос о Рупануга Баджане и Рагануга Баджане. Потом вы будете медитировать на лилы Кришны, но предварительный баджан заключается в том, чтобы удалить грязную материю из сердца, из ума. И как это сделать, что за процесс, в чем заключается процесс? Слушать харикатху и совершать садусангу. А в одиночестве вы не можете воспевать святые имена, петь харинаму. Вы можете совершать харинаму в присутствии гуру вайшнава. Наш Шри Чайтанья Махапрабху, он нас научил этому всему. Это очень просто. Почему бы вам не общаться с чистыми саду постоянно? Если это невозможно физически, делайте это в уме. Физически это не всегда возможно, но в уме вы можете это делать. Столько много харикатхи сейчас доступно Чайтанья Махапрабху. Он сказал, вы можете совершать харибаджан очень легко. Как? И гаудии, они научились по этому под руководством Чайтанья Махапрабху разговаривать с преданными, шутить с преданными,
принимать прасад с преданными, играть с преданными, плавать с преданными. То есть вся вот эта деятельность, она может быть связана с Хари Бхаджаном. Чайтанья Махапрабху хотел нас научить этому. Даже плавать может стать Хари Бхаджаном, даже брызгаться водой с преданными может стать бхаджаном. В то время, когда я в одиночестве воспеваю святые имена, это не бхаджан. Нам санкиртан, танцы, воспевания, игры, шутки. Махапрабху нам все показал. Все это может быть, может стать бхаджаном. Внешне будет казаться, о, что они делают, а это бхаджан. Каждая лила нилачал дамы, она вас заставит удивиться. А, вот это да. Сначала Махапрабху нам хотел показать, что нама санкиртана — это единственный путь. В Гаудия Мадхи мы говорим «Парам Виджаяте Шри Кришна Санкиртанам». Это наш слоган. Но Прабхупада объясняет, какого рода нама санкиртан имеется в виду. Вы говорите «нама санкиртан», но что вы под этим подразумеваете? Какие у вас идеи по этому поводу? Хорошо, нама санкиртан, все правильно, но какого рода санкиртан вы имеете в виду? И Прабхупада объясняет, когда вы будете совершать нама санкиртану и думать о форме, о качестве Бхагавана, о его играх, о всей его деятельности, вот этот нам санкиртан Махапрабху имел в виду. Нам санкиртан — это единственный путь, особенно в Каликал, в Кали-югу. И посредством санкиртана есть возможность встретиться с Бхагаваном и созерцать его лилы, и видеть, встречаться с парикарами и так далее. Посредством санкиртана вы можете достигнуть абсолютного успеха. Когда вы построите отношения с Бхагаваном, тогда у вас получится воспевать Харинаму, совершать нама санкиртану. Потому что если у вас нет отношений с Бхагаваном, то какая тут может быть нама санкиртана? Это все бесполезно. Махапрабху сказал «Парам Виджаяте Шри Кришна Санкиртанам». Я вам покажу, как Махапрабху применил каждую шлоку Шикшастаки в своей жизни. Махапрабху написал Шикшастакам очень давно. Но в Нилачардаме он стал показывать на практике эти шлоки, стал показывать, как применить эти шлоки в жизни. То есть написал он Шикшастакам давным-давно, а в Нилачардаме он все это показал на практике. Он написал Шикшастакам, и сейчас в Нилачардаме он показывает нам, как это все применить. Очень просто это сказать, но вы должны будете применить все в своей жизни, и тогда ваш бхаджан будет успешным. Вам нужно будет применять в жизни все то, чему научил Гуранга Махапрабху, и тогда вы поймете, что такое бхаджан. А иначе одним прекрасным днем вы просто устанете и, в общем, перегорите. Скажете, все бесполезно. В одним прекрасным днем вам все надоест. О! Все испарится, как аромат камфора. Бхаджан — это не какая-то дешевка. Махапрабху показал, что
вся деятельность, вся активность, она может стать харибаджаном. Никто не может научить таким образом, но каждое действие, каждый поступок Махапрабху, они это доказали. Я сначала хотела объяснить шлоку Сварупа Госвами, но в лилах Нилачалдамы Сварупа Госвами он появится позже. То есть пока Сварупа Госвами еще не пришел. Сначала Махапрабху он разместился в Гамбира Мандире и стал совершать свои игры. Прям как обычный человек. И я уже сказал вчера, что наш Сарвабхама Бхаттачарья, я уже сказал об этом. Сарвабхама Бхаттачарья, он испытывал теплые чувства к Махапрабху, и он не понимал, почему так происходит. Махапрабху был молодым парнем, а Сарвабхама думал, сколько же ему лет, 22-24, и вот он питал к нему теплые чувства. И я вчера вам уже рассказал по поводу взрослых гопи, которые захотели Кришну в качестве сына, и потом они получили Кришну в виде своих детей, когда Брахма украл пастушков, друзей Кришны и коров. То есть они не знали, что это был Кришна, но они были очень привлечены Кришной, не зная того. Сарвабхама Бхаттачарья сказал, смотри, ты молодой, ты не знаешь, как поддерживать свою саньясу, я тебе помогу, я тебе буду преподавать веданту. Сарвабхама думал, что Махапрабху — это обусловленная джива, и он думал помочь Махапрабху, объясняя ему веданту. И вчера я вам уже рассказал по поводу ссоры, которая произошла между Гопинатачарьей и Сарвабхама Бхаттачарьей. Гопинатачарья дал столько примеров, доказательств из Писаний о том, что в Кали-югу аватар Кришны является, но он скрытый аватар, никто не знает об этом. В Махабхарате есть одна шлока. Еще там одна шлока. Тем не менее, Сарвабхама Бхаттачарья, он не принял эту сиддханту. В конечном итоге, как я уже сказал, он был в настроении, как бы стал ругаться, и тогда Гопинатачарья сказал ему, смотри, одним прекрасным днем ты сам все поймешь, и меня не интересует ругаться с тобой, я не хочу этого. После чего Сарвабхама Бхаттачарья сказал Махапрабху, приходи ко мне домой, и я буду тебе объяснять веданту. Майавади, они постоянно прочитывают эту шлоку, читают эту шлоку. Они говорят так, что те, кто постоянно читает веданту, и те, чье единственное имущество — это каупина, они удачливые души. Майавади, они говорят, те, чей ум постоянно сконцентрирован на веданте, конечно же, они не верят в Бхагавана. Они не верят в то, что Бхагаван существует. Они думают, что Брахма — это... У них их Сиддханта Вичара, она какая-то странная. Брахма, он беспомощный, бесполезный. Они верят в Брахму.
И существует одна единственная татва. Двайтавады, они думают, что существует одна единственная татва во всех бесконечных мирах, что есть Брахма. Джива Брамейва Напараха. Джива — это Брахма, а материальный мир — это сон. Это не что иное, как сон, это нереальность. И это понимание Майявади. Они не верят в то, что у Бхагавана вечная форма, что у него есть спутники, что он совершает игры, что у него есть дама. Они говорят, что Брахма, он беспомощен. Если Брахма беспомощен, тогда кто будет поклоняться Брахме? Дживы, они обладают силой. Малюсенькая джива, она обладает свободой выбора, и она может использовать ее правильно или неправильно. Тем не менее, свобода выбора, она есть. Джива может сделать выбор. То есть в то время как дживы обладают силой, а Брахма что не обладает, что у него нет ни формы, они думают о Брахма-таттве таким образом. Я буду это все обсуждать, чтобы вам получилось увидеть картину изначальную. Майявади говорят, те, кто повторяют шлоки Веданты, и те, кто развили отречение, они успешны. А материального мира не существует. Все есть сон. Эта книга — это сон. Их сиддханта, их философские заключения, они очень странные. Майявади не могут доказать то, о чем они говорят. Они только повторяют одно и то же. Ба-ба-ба-ба-ба. Но они не могут этого доказать. Но в соответствии с Гаудия Сиддхантой мы знаем, что Бхагаван, он украшен множеством разнообразия. Махапрабху, он хотел доказать Адвайта Гьян-таттву. Это шлока из Бхагаватам, и речь идет об Адвайта Гьян-таттве. Кто-то понимает, что Адвайта Гьян-таттва — это Брахма. Другие йоги, они думают, что это Параматма. Гьяни думают о Брахме, йоги — о Параматме, а преданные — о Бхагаване. Кто-то же зовет Господа Богом, кто-то его называет Аллахом. У него разные имена, но Бог — он один. Будьте уверены, что Бхагаван, он украшен множеством разнообразия. И Майявади приводит следующий пример. Брахма Сатья Джагат Митья. Брахма — это единственная истина, а Джагат, материальный мир, он это фальшь, то есть не существует его. И они приводят следующий пример. Постоянно приводит это такой пример. Они говорят о веревке, которая лежит на дороге. И кто-то к ней подходит ночью и думает, о, это змея. И тогда приходит другой человек и спрашивает, почему ты не двигаешься дальше, чего ты ждешь? Потому что там змея. И тогда вот этот второй человек, он включает фонарь и смотрит, и видит веревку, и говорит, это веревка, это не змея. Поэтому Майявади, они говорят, материальный мир
это как вот эта вот веревка, которую перепутали со змеей. Но это неправильное понимание. Они говорят, материальный мир, кажется, что столько много проблем в нем, но на самом деле в майяваде у них неправильное представление о материальном мире. То есть майявади постоянно приводит этот пример с веревкой и змеей. Майявади дают этот пример. Но Гаудия Вайшнавы говорят, если бы не существовало змеи, если бы не было такого понятия, как змея, если бы не существовало змей в мире, то как бы я, как я могу испугаться что-то, что похожее на змею? То есть Гаудия Вайшнавы объясняют, хорошо, может быть, змея, ее нет, но понятие змеи, оно существует, потому что змея где-то есть. И мы знаем, что змея, она может укусить, мы можем умереть. То есть понятие змеи, оно есть, потому что змея существует. Поэтому майявади, они ошибаются. Они говорят «Брахма Сатья Джагат Митья». Они говорят, что материальный мир не существует. Шанкарачарья, он хотел установить майяваду. На самом деле, Шанкарачарья хотел установить майяваду по приказу Бхагавана. Шанкарачарья — это сам Шанкар. Шанкараха Сакшат. Сам Шанкар Бхагаван. Шанкарачарья — это сам Шанкар Бхагаван. И он приходит в этот мир по приказу Бхагавана и объясняет майяваду. И это приказ Бхагавана. Бхагаван говорит, иди в материальный мир и отклони демонов, привлеки их внимание и приведи их к Майе. Таким образом, они никогда не смогут достигнуть моих лотосных стоп. И этот приказ, он, о нем говорится в Падмапуране. Шанкар, иди же и проповедуй майяваду демонам. Отклони их от бхакти. Таким образом, все вот эти демоны, они... Я не могу им дать бхакти, то есть поэтому отвлеки их. Поэтому Шанкарачарья, он является, но Шанкарачарья, он написал столько много всего секретного. Внешне он написал майяваду сиддханту, писал только это. Но я вам могу показать столько шлок, которые написал Шанкарачарья. Они о Кришне, о играх Кришны, о славе Кришны. Шанкарачарья написал столько всего о Кришне. И последнее его наставление, наставление Шанкарачарьи с его ученикам, было таковым. Кришна — это все для нас. Но ученики этому не последовали, они не смогли этого понять, они концентрировались на Брахме. Сампрапте саннихите кале нахи нахи ракшати думкрия карани. Шанкарачарья сказал своим последователям Баджа Говинда: «О, глупый ум, поклоняйся Бхагавану, совершай баджан Кришны, Говинды». Но последователи Шанкарачарьи, они были в иллюзии, они ничего не поняли. Таким образом, однажды Шанкарачарья, он дал такое наставление своим последователям. А Сарвабхаума Бхаттачарья однажды сказал Махапрабху: «О, Чайтанья, приходи ко мне домой, я буду читать Веданту и тебе ее объяснять. И таким образом я тебя спасу». И Махапрабху очень скромно ответил: «О,
Это твое высокое положение, это твоя милость. Хорошо, я тебе я буду следовать всему, что ты будешь говорить. И Сарвамачарья сказал, не ходи в храм Джаганатхи один. Если хочешь туда пойти, иди вместе со мной или с моим сыном. И тогда на следующий день Махапрабху пришел домой к Сарвабхам Бхаттачарье, чтобы послушать от него веданту. И до сих пор это место там находится, в Нилачалдаме, дом Сарвабхам Бхаттачарье. И Сарвабхам Бхаттачарья стал объяснять веданту. Что за веданту он стал объяснять? Майявада веданту. Он сам майявади. Поэтому он понимает вичар майявади. У него нет другого понимания. Он думает, что Шанкар веданта — это самое наивысшее, что только существует. Брахма сатья джагат митья. И, в общем, Махапрабху, он уселся, Сарвабхам Бхаттачарья начал с повествования, чтения веданты. И эту книгу я уже написал давным-давно. Она уже переведена на английский, но нужно ее еще отредактировать. Столько много служения, не было возможности опубликовать на английском. И что означает веданта? Веданта означает, что когда вы изучите все веды, вы узнаете суть. И вы осознаете конечное заключение вед. То, что дают веды, оно находится в веданте. То есть анта — это значит заключение, суть. То есть это заключительная часть вед. Веданта — это даршаник вичар. В Бхаратварше существуют разные сампрадаи. В Индии, в Бхаратварше существуют различные сампрадаи. Рамануджа сампрадая, Мадва сампрадая, Вишну с вами, Мадвачарья, Нимбарка сампрадая. И все эти сампрадаи, у них есть свой комментарий на веданту. Веданта — это самое авторитетное писание. Это философское обсуждение, самое возвышенное, где речь идет о Бхагаване. То есть внешний веданта представляет из себя формулы, прям как в математике. Перед тем, как приступить к высшей математике, нужно сначала изучить формулы. И веданта — это формулы. Если вы откроете веданту, вы увидите, что она состоит из формул, из маленьких формул. И в этих формулах находятся огромные философские заключения. Конечно же, не какие-то фальшивые, настоящие. И первая шлока — это вот это вот. Янма дашо. Что вы понимаете, услышав эту шлоку? Даже те, кто обладают совершенным знанием санскрита, если вы им прочитаете эту шлоку, что они поймут? Что вы можете понять, услышав эту шлоку? Вы не можете понять особо ничего. И веданта, она состоит из коротких формул. Это всего лишь своего рода указания, намеки. Но в этих формулах заключена огромная философия. Но обычные люди, они не могут этого понять.
Те, у кого есть ясные представления по поводу преданности, они могут понять смысл веданты. То есть мы должны зависеть от комментариев. То есть мы должны читать комментарии. Если мы просто будем читать веданту, мы ничего не поймем. И наш комментатор Баладева Видьябушан, случилась такая история, что когда наши гаудия преданные, гаудия вайшнавы, они хотели служить Говинде в Джайпуре, совершать служение, но другие сампрадаи сказали, гаудия сампрадая, она не аутентичная, мы не можем им позволить поклоняться Говинде. У них нет комментария на веданту. Они неаутентичны. И тогда они пожаловались королю Джайпура. И Джайпур попал в такое сложное положение. И, в общем, все сампрадаи, они в один голос стали утверждать, что гаудия сампрадая, она не имеет права на поклонение Говинде, потому что у них нет объяснения к веданте, собственного комментария. То есть если какая-либо сампрадая обладает комментариями к Гите, к Упанишадам и к веданте, тогда она принимается как истинная сампрадая, а иначе нет. В общем, затеялись вот эти вот споры, и вся наша Гуруварга, они уже ушли к тому моменту, Рупа, Санатана, Джива, их уже не было в этом мире. И был зато Шрила Вишванат Чакравати Пад, но он уже был очень стар. И в конечном итоге гаудия вайшнавы приняли такое решение отправить Вишванат Чакравати Пада в Джайпур, чтобы решить эту проблему. И Вишванат Чакравати Пад, он решил отправить Баладева Видьябушану, потому что он был самым подходящим представителем гаудия мата, гауди сампрадая. Баладева Видьябушана, он принял Вишванат Чакравати Пада как своего шикшагуру. Дамодарджи был его гуру, дикшагуру. Это он из Шемананда Паривар. Там тоже большая целая история, и не могу я сейчас это все рассказать. Дамодарджи — это дикшагуру Баладева Видьябушана, а шикшагуру — это Вишванат Чакравати Пад. И Баладева Видьябушана, он изучал различные писания под руководством Вишванат Чакравати Пада. И Баладева, все, в общем, вайшнавы, они отправили в конечном итоге Баладеву Видьябушана, и он отправился туда. И у него была только коупина и вот эта маленькая кастрюлька с водой, как саду имеет. Баладева Видьябушана, он самый возвышенный пандит. В общем, Баладева Видьябушана, он отправился туда как представитель гаудия сампрадая, и все стали повторять: у вас нет комментария на веданту. И Баладева Видьябушана ответил: через 7 дней я вам принесу наш комментарий. Мы знаем на самом деле, что мы среди нас, мы понимаем, что Шримад Бхагаватам — это напрямую комментарии веданты. Это полное объяснение веданты. Вот почему гаудия вайшнавы, они никогда не посчитали необходимым, они не посчитали необходимым писать какие-то объяснения, комментарии. Иначе Джива Госвами Пад, он бы это написал с большой легкостью. Он столько всего написал, но он не посчитал нужным написать комментарий на веданту. Но он не думал, что это необходимо. Он не думал, он не хотел, прыгнуть выше головы предыдущих гуруварг, потому что никто не написал
комментария на Веданту, и потому что Шримад Бхагаватам — это полное объяснение Веданты. Но в конечном итоге Гаудия Сампрадая пришлось принять такое решение, написать комментарий. Баладева Видьябушна сказал: «Через 7 дней я принесу вам комментарий». Тогда он отправился к Говинде и сказал: «Говинда, смотри, я пообещал им, что через 7 дней я им принесу комментарий Гаудия Сампрадаи. Поэтому сейчас это твоя проблема. Кто может написать комментарий на Веданту за 7 дней? Вы с ума сошли? Объяснение Веданты за 7 дней, 7 лет не хватит, чтобы объяснить Веданту». И Баладева Видьябушана, он сказал Говинде: «Это теперь твоя проблема». И тогда Говинда, он явился во сне и сказал: «Я тебе буду диктовать, а ты записывай». Сам Говинда явился во сне Баладева Видьябушана, и он сказал: «Я буду тебе диктовать, а ты записывай». И Баладева Видьябушана, он самый лучший, самый возвышенный пандит. И за 7 дней он написал комментарий на Веданту. И это просто чудо. За 7 дней все было уже написано, Гаудия Веданта. И вот почему имя, название комментария Гаудия Сампрадая на Веданту — это Говинда Васья. Говинда Васья. Потому что сам Говинда продиктовал эти объяснения, этот комментарий. И Баладева Видьябушана, он одержал победу, то есть ему сказали: «Хорошо, читай Веданту». И он стал читать и объяснять, то есть читать свой комментарий, и все просто сошли с ума, слушая Баладева Видьябушану. И в конечном счете Гаудия Сампрадая получила право служения Говинде. Рупа Госвами Пад, он обнаружил Говинда Дева. Все вот эти вот божества, Мадан Моган, Говиндаджи, Гопинат, они все были обнаружены Гаудиями, Ачарьями Гаудия. И Рада Дамодар также, который сейчас в Джайпуре находится. Говинда, Гопинат, Мадан Моган, Рада Дамодар. Служение этим божествам было организовано Гаудия Вайшнавами, Гаудия Ачарьями. И наш Сарвабхаум Бхаттачарья сейчас собирается объяснять Веданту Верховному Господу. Веданта начинается с этой шлоки. И Махапрабху стал слушать Веданту от Сарвабхаума Бхаттачарьи с опущенной головой. С этой шлоки начинается Веданта. Если вы откроете первую главу, вы увидите, что первая шлока — это Янма Джашо Дашо. Вот эта шлока. И та же самая шлока, она уже объяснена в нашем Бхагаватам, в Бхагават Махапуране. Эта шлока там написана. И эта шлока — это формула. Это означает, что создание, поддержка и разрушение — все это сделано кем? Бхагаваном. Но это не говорится напрямую. Дается соло намек, дается только намек. Янма дасо. Что это значит? Янма ади дасо, касо и так далее. Создание, поддержка и разрушение происходит по чьей воле, по чьей силе? Все это сделано кем? Бхагаваном. И
Бхагаван Махапрабху, он слушал Сарвабхаума Бхаттачарью 7-8 дней и ничего не говорил, молчал, сидел и молчал, не произнес ни одного слова, ни да, ни нет, ни хорошо, ни плохо, ничего не говорил. Просто сидел и слушал. И после, по прошествии 7-8 дней, Сарвабхаума Бхаттачарья спросил: «Ты понимаешь, ты все понимаешь, что я говорю?» И Махапрабху ответил: «Да, я понимаю, когда ты читаешь формулу, я все понимаю, но когда ты начинаешь ее объяснять, то я запутываюсь. Когда ты читаешь формулу, то есть стих, сам стих Веданты, это я все понимаю. Но когда ты начинаешь объяснять, то я просто теряюсь. Что ты имеешь в виду? Ну, я это имею в виду. Когда ты объясняешь формулы, стихи, то я ничего не понимаю, все становится запутанным. Глупый, почему ты мне ничего не сказал? Ты только слушаешь. Как я мог понять, что ты ничего не понимаешь?» И тогда Махапрабху стал говорить. До этого он сидел как джентльмен, ничего не говорил. И после чего он достал свою шпагу, вытащил, в общем, шпагу. Махапрабху сказал: «Когда ты читаешь шлоку, мне все понятно. Но когда ты начинаешь ее объяснять, то ты меня путаешь. Что ты имеешь в виду? Откуда такая дерзость?» Нет, это не дерзость. Вьясадева Госвами написал Веданту с определенным пониманием. Когда Вьясадева Госвами написал эти формулы, он только может понять, что он написал. Махапрабху сказал: «Тот, кто написал, он знает, что это все означает. Тот, кто написал эти сутры, Вьясадева, поэтому только он понимает, что он хотел, что он имел в виду, но все другие люди, они не могут понять этого, используя свою логику и так далее». И Сарвабхаума Ачарья, он обиделся, он прямо оскорбился, он даже не мог себе представить, он не мог представить себе даже во сне, что кто-то может ему перечить во всем мире, в Индии, потому что где вы в мире найдете пандитов? Во всем мире имеется в виду в Индии. Сарвабхаума Бхаттачарья, он был признан самым великим пандитом Индии. В те времена не было ни перелетов, ничего, то есть здесь речь идет об Индии. И все в Индии признали его самым великим пандитом. Даже пандиты в Варанаси, когда они слышали имя Сарвабхаума Бхаттачарья, они замолкали и опускали головы. И сейчас тот самый Сарвабхаума Бхаттачарья, он оскорбился. И он сразу занервничал: «О, какой-то паренек 24-летний, он настолько дерзок, что он мне перечит». Махапрабху сказал: «Значение шлок, оно мне очень ясно». Махапрабху привел такой пример. В санскрите мы можем сказать «Гангаям Гоша Пали». Махапрабху дал один пример. «Гангаям Гоша Пали». Что это значит? Буквальное значение это, что внутри Ганги находится деревня Гошев. Гош — это те, кто... Это пастухи, они продают молоко. То есть буквальное значение — то, что в воде находится... В водах Ганги находится деревня. Как
деревня может быть в воде. То есть, как понять истинное значение этой фразы? И нам нужно применить разум. Это означает, что на берегах Ганги располагается деревня Гошев. Это означает, что на берегах Ганги располагается деревня Гошев. Махапрабху привел этот пример Сарвабхаума Бхаттачарье. Сарвабхаума Бхаттачарье расстроился и стал спорить. И Махапрабху очень тактично привел ему различные заключения из Упанишад. И это все находится в Веданта Вякше, в обсуждении Веданты в Нилачалдаме. Сначала Сарвабхаума Бхаттачарья посоветовал Махапрабху: ты молод, я тебе помогу сохранить твой саньяс, я буду тебе читать Веданту. То есть так начинается эта игра. Сарвабхаума Бхаттачарья сказал: Чайтанья, ты из нашей сампрадаи. Ты майявади. Сарвабхаума Бхаттачарья думал, что Махапрабху майявади саньяси. Махапрабху принял саньясу от Кешава Бхарати. Кто в линии майявади саньяси? Кто такие майявади? Майявади постоянно говорят: «Ахам брамасми», «Я Брахма». Что говорят майявади? Они говорят: «Я Брахма», «Ахам брамасми». Это не совсем неправильно. То есть «Я Брахма» означает, что «Я частичка Брахмы», бесконечная малая частичка. Я бесконечно малая частичка Брахмавасту. Брахма, он бесконечный. Когда я беру каплю воды из океана, и потом я говорю: эта капля — это океан. Но этого не может быть, потому что это всего лишь капля. Но в то же самое время это не совсем неправильно, потому что это капля океана, то есть она качественно подобна океану. То есть понятие майявади, оно неправильное, потому что они говорят, что капля воды — это океан. То есть сказать, что мы Брахма, это не совсем неправильно. Мы бесконечно малая частичка Брахма-таттвы. А в Англии используют камины в каждой комнате. И из огня может вылететь... как по-русски сказать, spark. Искра, когда вылетает из огня, она качественно подобна огню, но это не сам огонь. Точно так же капля океана, она обладает, это капля океана, но это не океан. Поэтому понятие майявади, оно ошибочно. Дживы — это частичка Брахмы. Бхагаван говорит в Гите:
Бхагаван говорит в Гите, мамей вамса. Дживы — это мои частички, мои амса. Они все исходят из меня, они все являются частичками меня. Но частичка не значит, что можно раздробить Бхагавана на кусочки, испылить его. Невозможно Бхагавана испылить, как имбирь, засушить и превратить в пыль. Амса означает частичка, но не исходящая из него не напрямую. Бхагаван хотел сказать не то, что это напрямую часть Бхагавана. Одна частичка с лотосных стоп Бхагавана, она полная сама по себе. Одна частичка из Вайкунти, она является Пурнавасту, она полная. Вы можете с одной стороны поместить все бесконечные миры, а с другой стороны вы можете поместить одну пылинку из Галоки, Вриндавана или из Вайкунты. И что произойдет? Одна пылинка, она перевесит все материальные миры, потому что это все исходит из Майи, это все иллюзорная энергия. Сегодня с утра я говорил об этом. Мир — это не что иное, как трансформация шакти. Это бахиранга шакти, внешняя энергия. В то время как пылинка из Галоки Вриндаваны — это внутренняя энергия. Однажды все эти бесконечные миры, они будут разрушены, они испарятся, произойдет разрушение. То есть материальный мир, он не иллюзорен, он реален, но он не вечен. И с дыханием Махавишну Vishnu Mahanasa Ihu Jasu Kalabhisheso Govinda Madhi Purusham Tamaham Bhajami. С каждым дыханием Махавишну из его пор появляются бесконечное количество миров, и потом они также входят обратно в его тело через поры. С каждым вдохом и выходом это и выдохом это происходит. И Сарвабхаумбхатачарья, в общем, он стал приводить эти доводы. Но майявады, у них ошибочные представления. Качественно мы все брахмавасту, мы являемся одной и той же субстанцией. Но количественно мы не брахма. И Махапрабху хотел объяснить вот это все. То есть твое «Агам Брамасми» — это ложное эго. И завтра я объясню, что сказал Прабхупада. Прабхупада сказал, что майявади думают, что они самые возвышенные отреченные, то есть самые... Они думают, что они самые-самые отреченные во всех мирах. Но Прабхупада объясняет, что они на самом деле йошит-санги. Они йошит-санги. У них совершенно нет отречения. И почему? Вам нужно послушать об этом. Прабхупада сказал, что они хотят заполучить положение Брахмы.
Брахма, у него, то есть есть свое кресло, и Майявади, они хотят занять это кресло, они хотят выбросить Брахму из кресла и занять, и сесть на него. Прям как некоторые хотят занять кресло Гурудева, асану Гурудева. Я видела это своими глазами в одном матхе, в одной организации, я не хочу называть сейчас имен, один саньяси подошел к своему Гурудеву. Эта организация находится по ту сторону речки. И этот саньяси подошел к Гурудеву и сказал: «Гурудев, подпиши эту бумагу». И Гурудев, он был поглощен баджаном, и он подписал. И в тот же день Гурудев узнал, что он подписал практически назначение следующего ачарьи, ну то есть то, кто будет его преемником. То есть объектив таков: как захватить положение, как захватить кресло Гурудева. Мне очень жаль об этом всем говорить, но цель этого саньяси была получить положение Гурудева, занять положение Гурудева. Это Майявада Вичар. Это Майявади. Кто есть Гурупад Падма? Как я могу получить его место? Как я могу об этом думать? И Прабхупада говорит, что майявади, они наслаждающиеся, то есть они не отреченные, они внешне кажутся отреченными, они отказались от внешней материи, но внутри они хотят занять место Бхагавана и Брахмы. То есть они самые заядлые наслаждающиеся. Сарвабхаум Бхаттачарья сказал Чайтанья Махапрабху: смотри, это успех твоей жизни. О, Чайтанья, смотри, это успех жизни, слушать Веданту. Когда твой ум будет кружиться вокруг шлок из Веданты, это успех жизни. И когда ты будешь просить милостыню, и когда ты будешь удовлетворен с тем, что ты получишь, какую бы милостыню ты ни получил, то есть... Это твоя вайрагья. И у тебя не будет никаких желаний. И ты почувствуешь себя очень хорошо. Но они не знают, что у них есть саньябилас. Майявади говорят все это такое, всю эту красоту, но они преисполнены этим аньябиласом. То есть успех жизни заключается в том, когда твой ум, он наслаждается, слушая Веданту, и твое единственное имущество — это Каупина. И когда это все есть в твоей жизни, то можем мы заключить, что твоя жизнь, она успешна. Прабхупада говорит, что майявади, они самые заядлые наслаждающиеся, они йошит санга. Они йошит санга, самая страшная йошит санга. И Махапрабху очень вежливо ответил, это все было в начале, до того, как началось обсуждение Веданты. Махапрабху сказал: да, да, пожалуйста, дай мне твои наставления. Я буду слушать тебя, буду следовать всему тому, что ты мне скажешь. Я не могу сказать, что
что вот эта майявада концепция Шанкарачарья, она была новой. То есть майявада существовала уже, но когда явился Шанкарачарья, стал проповедовать майявада Васю, она стала очень известной. Когда Шанкарачарья стал проповедовать майяваду, майявада, она стала настолько вкусной, настолько привлекательной. Людям нравится думать, что они Брахма. О, классно, я Брахма. Очень это вкусная философия. Когда кто-то готовит харикатху с различными соусами, подает ее, говорит сладкую харикатху, то людям нравится. А кто-то, по поводу кого-то они говорят, о, вот эта харикатха, она очень такая сложная и резкая, то есть им не нравится. То есть кто-то вот даже вот в нашей обществе вайшнавов, они все дают сладкую харикатху, а у самих нет никаких даже базовых представлений о баджане. И все дают им гирлянды и повторяют крипа коро, дай мне милость, дай мне милость. Но у них, у самих, они не получили никакой милости. Как они могут что-то дать? Кешава Госвами Махарадж, он сказал, что в настоящее время люди, они настолько глупы, они ожидают получить что-то у того источника, где, который не обладает тем, что вот эти люди ищут. Люди настолько глупы сейчас, они идут туда, в те места, и хотят получить там что-то, чего там нет. Дай мне, дай мне, дай мне. Как он тебе даст? У него этого нет. И многие люди, они жертвуют своей жизни лотосным стопам обманщиков. Но эти обманщики, они очень популярны. Приезжайте во Вриндаван, там одну улицу назвали в честь одного идиота. И я говорю, Майя, твои задумки, они удивительные. Один майявади, он себя выдавал за Чайтанья Махапрабху, за Гурангу. И кто-то из нашей сампрадаи, они впустили этого майявади в храм и позволили ему говорить харикатху. Я не буду сейчас называть имен. И я запротестовал. Вы же Гаудия Мат. Как вы позволили этому майявади из Вриндавана говорить харикатху в вашем храме? И тот, с кем, кому я это сказал, он сразу перевел стрелки. Это не я, это вот тот Махарадж организовал. Я потом у того спросил, а тот сказал, не-не, я не ответственен за это, я это не организовал, это вот тот организовал. В общем, они переводили стрелки друг на друга. И это все было устроено только за деньги. Этот майявади, он выдавал себя за Чайтанья Махапрабху, и его последователи, они до сих пор говорят, что это аватар Чайтанья Махапрабху. И правительство, они приняли такое решение назвать улицу в его честь, в этого майявади. Но во Вриндаване, по прошествии 550 лет или даже больше, не существует улицы в честь Махапрабху. Нет такой улицы. И это заговор Майи. Но улица с именем того майявади, она существует. Он уже оставил тело. И кто-то из его учеников столкнул его с крыши, этот майявади Ачарья. Он упал на землю и умер. Все. Это не храм, там случаются такие страшные вещи. Я вам, если назову, если я вам скажу название этого храма, и вы если туда ночью зайдете, вы плеваться начнете. И наши даже гаудия преданные, они ходят в этот храм и говорят, как леди и джентльмены там танцуют. Даже из нашей сампрадаи преданные ходят туда и удивляются, какой классный храм. И вот это вот такая ситуация. И назвали улицу в честь этого майявади. Что тут скажешь? Я постоянно кричу что-то, я трачу свою кровь.
я ожидаю, что кто-то однажды осознает все эти вещи. У меня вот это одно единственное ожидание. Я кричу постоянно с таким ожиданием. Люди в настоящее время, они не желают принимать абсолютную истину. И говорить так — это тоже абсолютная истина. Это не ошибочно. В настоящее время люди могут принять только какие-то вкусные философии. Они не хотят принимать абсолютную истину. А в те времена, давным-давно, может быть, 2000 лет назад или 1000 лет назад, Шанкарачарья, когда 800 лет назад, что-то в этом роде, я забыл точный момент, когда он явился. Самый известный комментарий на Веданту — это комментарий Шанкарачарья. И вся философия, изобретенная «Агам Брамасми, я Брамс», они читают джапу «Агам Брамасми, Агам Брамасми», они не воспевают святые имена, они воспевают «Агам Брамасми, я Брама». Они читают намали, совершают джапу, и что они воспевают «Агам Брамасми». И их понимание от начала и до конца, если я вам расскажу об этом, обо всем, вы будете смеяться. И завтра я вам приведу один-два примера по поводу того, как они видят гуру-таттву. Тем не менее, они продолжают свой путь майявады. Баладева Видьябушина, он написал комментарий на Веданту. Это Говинда Вася. Это все очень интересно. Но когда сам Гуранга Махапрабху говорит, объясняет нам Веданту, это еще более интереснее. Брамото нупаше, манчакалпатабасе, кипасин бхаж, патиданан бхаган. I am bound to stop today. I never wanted to stop. What to do? I have to go. Манчакалпатабасе.